Я депутат по вашему округу, по вашим домам. Это, это Павловский фасад, да, Никольский, это У Меня Зеленый Энни Гайд. Вот это, кстати, как бы, хорошо увидел объявление, ребята собирают. Вот, как раз, решил поучаствовать, потому что, ну, как бы, начало года, да, прошел год вот, с этого момента. Когда начинали было мало здесь людей, сейчас более-менее заселились уже, есть люди открылись, осмотрелись вокруг, есть проблемы, они и были изначально, вот, и появились наверняка новые. Э, вопрос в чем сейчас состоит, как раз это актуально, э, потому что э, в четверг сессия планируется, да, и во вторник быстрее всего может быть, не будет комиссия по строительству, архитектуре, транспорту, инфраструктуре, куда я ухожу. Хотелось бы сегодня, может быть, услышать какие-то самые насущные проблемы, которые можно решить и подать на 2017 год, да, их решение. То есть я как депутат могу подать это там. Все, все, все вопросы касаемые там, инфраструктурных проектов, общесельских проблем, каких-то окружающих территорий. Я не говорю за проблемы, которые там... Да, ну, лампочка не галит, то есть все, что на уровне ЖЭКа, как бы, ну, эти вы тоже можете собирают все что все что вас волнует и все что вы вы хотели вы можете сегодня озвучить еще мы начали сейчас опрос людей на на Пражском на Зеленом Гаю, то есть мы я ребятам тогда отдам мы сделали анкеты единственное они здесь ну, могут дать сразу тут штук сто единственное они подписаны для жителей ЖК Пражский, чтобы вы, извините не, не успели напечатать можете перепечатать то есть здесь опросные листы те же самые вопросы, чтобы у вас было время подумать вот, э, по э, всем э, вопросам э, жизни, так сказать, на этой территории. Это социальные вопросы, благоустрой, инфраструктура, охрана здоровья. То есть хотелось бы, чтобы вы заполнили, увидеть, э, увидеть там по два пункта буквально на каждый, на каждый раздел. То есть, каждая, чтобы с каждой квартиры мы собрали информацию, мы ее отранжируем полностью что-то выведем на общесельский уровень, что-то касаемо вашей территории, это все соберем. Вот также там есть, кто хочет принимать участие, мы будем создавать рабочие группы, которые будут делать проекты по решению этих вопросов. Потому что я вам сразу скажу, политика какова. На сегодняшний день, что касаемо сельской рады в лице исполкома, то ну, начало, там э, идет на сегодняшний день э, очень большая, как бы, э, как вам сказать, атака со стороны разных сил. То есть, ну, фактически начались, на, начались выборы сейчас, могу так сказать, изначально уже. И что происходит? То есть их э, сельскую раду закидывают всякими э, зверненнями по вот такими пачками, они, они только и, и пишут, отписывают. Да. То есть что-то сделать, что-то придумать, организовать я вам сразу говорю, э, возможности нет. Поэтому э, мы можем только сами э, это все организовать. То есть есть проблема, собирается рабочая группа, смотрятся специалисты, которые есть, это будет э, большая территория, округ, да, там в юридической сфере, там в коммунальной, возможно, какие-то технической юридической еще каких-то плоскостях. То есть собирается рабочая группа, работаем и в, даем решение. И вот на сельскую раду мы должны дать решение. Я его могу доносить на сессии. Вот и уже когда будет описано решение, тогда они будут решать. Потому что думать, как это сделать, тянет, никто не будет. Поэтому э, для этого мы собираем вот эту информацию на сегодняшний день. Будьте добры, отнеситесь, ребята, может, допечатают, кто mm -hmm. не хватит, чтобы каждая квартира. И там пункты есть, э, хотите ли вы участвовать в рабочих группах, в чем вы специалист или ваша семья, да, и в чем вы можете помочь. Либо участие в группе, либо просто как консультант, да, подсказать тех или иных вопросов. Поэтому я вот передаю, э, ну если можно, там в течение, может быть, недели, дней десяти э, заполните вот эти анкеты. Uh -huh. э, вот. Я еще раз извиняюсь, там для Пражского, но не обращайте совершенно внимания, просто не, не успел. Я об этом узнал с вот позавчера, не успели их напечатать. Вот. Э, еще раз говорю, что на сегодня хотелось бы... Э, Возможно какие-то вопросы я сейчас прямо запишу, то есть наиболее насыщенные, чтобы я подал в план социально-культурного развития на 2017 год. Вот еще можно, еще еще успеваем подавать, потому что этот план будет приниматься на этой сессии, если все будет хорошо, если состоится, не сорвется. Либо... Скажите, пожалуйста. Я обычно заказываю акты, акты ну, для получения справки в Сельраде, ну, нужен акт депутата. Но в домах как-то я был, по-моему, один раз. Очень мало заказов, поэтому я не общаюсь с людьми. Больше это праски, больше как бы частных секторов. Поэтому там есть телефоны, какие-то любые вопросы, вы можете мне звонить. Еще э, я предлагаю, так как мы сделали на пражском, так как мы на э, этом самом предлагаю с этих хотя бы трех домов выбрать по активисту. Mm -hmm. Вот э, на Пражском там шесть человек, вот на частном секторе 3 человека, то есть порядка 10-12 человек mm -hmm. это будет э, актив э, округа, вот который я возглавил. И мы тогда э, этот актив будет э, участвовать непосредственно и принимать еще больше решений, mm -hmm. то есть или инициировать решения. Вот как бы мы поэтому слушаю от вас, что на сегодня, чтобы я мог записать, я потом могу удалиться, вы продолжите как бы внутренние вопросы решать. А все, что касаемо, я как бы готов Эдуард, э, смотрите, вы сказали, что сессия в четверг, и вы выдали документы. Я думаю, нет смысла сейчас повторяться. То есть, ну мы соберем э, комментарии, передадим их вам. Все равно раньше четверга ничего не будет. Смотрите, мне хотя бы э, какие есть ну, вопросы с дорогами, там, да, или с чем-то. А, освещением. Есть... Да. Есть... Да. Вот, вот. вопрос. Я я просто мне я в понедельник хотя буду по по буквально по подавать и... на сельского голову, чтобы он включил уже в план социального развития ага. этот центр. Ну, Поэтому это мне бы сейчас записать, я же говорю, очень актуально. Это вот такие Какие вопросы. Угу. Освещение, да, ну, дороги собачьи, я вам сразу скажу. И э, и касаемо ну, черкасской да. черкаской действия, ну, вы видите, идет да. строительство. Пока оно не закончится, да. может быть подсыпку, ну, но у вас подсыпка есть там какая-то, вот ну пока не закончится дорога, ну это это логично. Так везде происходит. Где... А Особенно за и за все дороги да. поедается и скорада. Да. Забудовник э, он может... Э, он вносит кошты боевые вносит, и Скарада может ему доручить э -э, сделать эту дорогу. Как только закончится строительство, да. Потому что а так и здесь, где-то ориентировочно 50% в частном в секторе, если есть дома, которые усилены на 50%, мы делаем, начинаем подписку делать, там уже когда 70%, уже тогда дорога. Ну, для того, чтобы не было. Поэтому первый вопрос, я так понимаю, освещение... Да, ну и как дела, что он может выйти Нет, Райандова туда. Ну вот Райандова. Она подала... Да, мне надо четко говорить, даже с дома по дом какой указывать деньги. мы переходим дорогу и идем сюда. Это Малинов. Остановка Райандова. Она с Малинов сюда. Она с Малинов. Да, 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 Ведмовской да, сидеть. Да. <laughs> <laughs> ну давайте сейчас выясним. Ну, да, что, а что, что еще? Мастер, транспорт. Смотрите, я еще. Э, то есть, что, что касаемо дорож, дорог, то есть, касаемо пробок и всего. То есть, я инициировал. Э, это было еще в мае месяце или в июне. Э, Вопрос по комплексному э, обследованию э, дорог Петропавловской, Борщаговки и Чаек. То есть, ВСК рада приняла это решение, депутаты поддержали, заключили договор э, с Держдорни. Дорожный институт, вот на береге, если знаете, Государственный институт, он делает нам эту работу. Первое, что он сделал, он обследовал все центральные ну, магистрали, которые нужны на предмет технического состояния. Взял керны, уклоны, сцепления, то есть раз. Следующее, сейчас он заканчивает работу буквально в течение недели по а, перенаправлению потоков, то есть перераспределить поток для того, чтобы убрать пробки не так все просто, как бы улицы, особенно старое село, через которое все уезжает, все было, все повыступали, кто на метр, кто на два, то есть дорогу расширить невозможно, но мы будем пытаться, они сейчас дают решение. За счет знаков перенаправить, кому надо выезжать на победу вот таким лучшим способом, кому туда. -то, то есть, ну зато просто э, как бы это в первой перспективе. Следующее, это строительство там двух переходов, дополнительных выездов на окружную и на Брест-Литовское шоссе. Это то, что будет. И как бы и оно туда внесется. И третий этап они дают инвестиции, которые нужны для этого. Это то, что как только будут дороги, и мы определим, как этот самый, следующий сейчас уже идет, я, я уже пере э, поднял этот вопрос о том, чтобы мы сделали обследование пассажиропотока. То есть Будут работать активисты, возможно, собирать, потому что чтобы было дешевле, не тратить деньги. То есть опросные, опять-таки, нам дадут методику, опросные листы, кто куда едет, кому где, кто пересаживается, сколько людей сегодня садится в такие-то времена, в такие-то дни. Вот из этого мы поймем, какие нам нужны маршруты дополнительные, какое нужен количество подвижного состава. То есть мы идем, я этот вопрос поднял, и мы решаем. Ну, это, это, это все будет. И после того, мы уже возьмем этого перевозчика, либо еще двоих-троих и над ним поставим контроль, потому что они не выполняют, ну, насколько мне говорят, и видно, не выполняют своих обязательств. Говорят, что ставят на маршрут 100% маршрутов, а ездит фактически там намного меньше. Поэтому мы поставим контроль через GPS, и <сёк> больше того будет функция навигации, которая э, будут электронные, сейчас пробные, опять-таки, пробные электронные табло, где будет видно маршрут, когда он через сколько подходит. И на мобильном приложении у каждого будет его, его автобус, когда он будет на какой на, на этой остановке чтобы не надо было стоять, а можно было выходить прямо к автобусу, но опять-таки идет этот весь вопрос это ну следующий и третий вопрос тем которым я планирую заниматься это экологические вопросы это сжигание листвы это мусор и все остальное то есть это как бы помимо помимо всех вот как бы на сегодняшний день это и. хорошо почему ну, называется... называется... экологии да. Вы нам можете разъяснить, что вот у нас нас ждет отсюда на шесть еще каких АТП строительство промышленного фронтных. Э, Если вы есть, знаете, знаете не знаете, был отменен генплан. То есть э, были громадские слухания, э, приняли, приняли генплан. Это было в ноябре, по-моему, да, в ноябре. То есть местные жители, активисты в части выезда, вот там есть Вумевский лист, это там, где эхопарк строят, когда в сторону. То есть подняли вопрос о вырубке леса. Было одно судебное заседание, вот они подали иск об отмене, постановили отменить генплан. рада подала кассацию, к апелляцию, суд признал ее остановить. То есть сейчас генплан отменен вообще. Мы вообще отходили, непонятно куда, мы без генплана как будет дальше действовать, либо на основании того генплана, генплана который был в 96-м году или в каком году, либо частично все-таки, вот это будет решаться на этой сессии, я надеюсь. Потому что сейчас вообще не понимаем. Сейчас пока это частный сектор, частные, частные участки. Понимаете, что завтра, тут вопрос политики, как как будет, если завтра э, сменят целевое назначение и э, те же депутаты, да, которые выставят, и кто-то купит 10 участков и сменит целевое назначение на завод какой-то, на производственное, то. Может быть, но пока это, это содебно забудово, как бы на сегодняшний день, насколько, насколько я так видел по генплану, визуально. Поэтому э, вопрос генплана я не могу сейчас вам точно сказать, что здесь. Это частная, частная территория. Все. Это то, что касаемо. Ну, э, эти вопросы опять-таки тоже всех интересуют, потому что это развитие, опять-таки тех же транспорта. Транспорта, все от этого зависит, те же коммуникации от канализационных Но то вот есть все инженерных вы коммуникаций. Можете, простите, на сессии поднять этот вопрос. Это это Наверное, вот сессия Чтобы будет потом, четверг. Следующей встрече вы нам могли разъяснить. Сессия будет в четверг. Вообще принципиально вот. надо понять, как вот. теперь будет жить село. Потому что вот нет генплана. Вообще сейчас нельзя по идее, ничего не строить, ни, ни то, что было в том генплане. Все, все надо разрушить львовский, надо <coughs> разрушить разрушить О, этот самый, потому да, что, что его хорошо. на том а не ваш вот тоже, потому что, что на том это, плане его не было, понимаете? Поэтому ну как он просто такой риторический, но тем не менее юридически вот, так. вроде вопрос да, а потом углубленный больше. Э, это ну, вот в отношении этого движения рейдерских захватов, мы читаем, слушаем да. между собой. Вы нам. Более подробно можете разъяснить и все-таки, э, что это за политика, что это такое? Почему? Я спрашиваю, потому что если там э, правительство запрещает, а зачем не запрещать ли нам, послушайте внимательно, на арендной земле жить здесь? Вы понимаете? Да не, ну, я не Мы думал. заложники вот. вот этих всех законодательств. Не, ну, смотри, вы же понимаете, все, что построено на сегодняшний Ну, не на но... арендная же земля. Не частно, не выкуплено. Вот мы знаем, что Львовский выкупил земельный участок, а это у нас аренда? нет. Может быть, я... Может нет, быть, что-то Нет, быть, ну, что нет. Смотрите, здесь да. ничего не страшного да, здесь, здесь вопрос. Ну, ничего да. здесь страшного нет. Да. Вот те не же закачайки, там тоже, там да. есть купленные площади, есть арендные площадки, да. как, вот, как вот, шахматы. Вот. Ничего не случится, не переживайте за это. Но в любом случае, если есть сельрада, она не пойдет против своих жителей. Она либо продлит аренду, вот, либо даст возможность тому же там, за, собственнику или застройщику или, или совладельцам, э, как будет дальше политика, выкупить. Ну, ну, никто же не вас не выселит и не разрушит этот дом, поэтому переживать не стоит. Без пределе может все. А за поликлинику сейчас, скажите, она там за на поликлинику как бы э, часть части Нет. поликлиники э, вообще это с денег э, бюджета районного идут деньги то есть то что то что ну как бы Сельрада, там выделила площадя какие-то деньги там вложила частично э, для того, чтобы она запрацевала... У рады сейчас э, нет денег. Она не... вернее, не то, что нет денег, деньги есть, она не может нанять э, врачей, посадить, потому что это дол должно быть... Ми ми ну, делать министерство охороны. А оно не торопится, понимаете? Мы можем сдать... Ну, как бы, э, есть один из выходов, чтобы их не ждать, сдать какую-то часть площадей в аренду, но ну, это тогда зайдут коммерческие врачи, понимаете? Вот ну, мы, ну то есть Сельада не может не может иметь, потому что еще проблема в чем? Э, из, э, проживает на сегодняшний день уже порядка там 27, может, 30 тысяч человек. Прописано там 10, да, 10, ну, в Петропавловской и чайки. прописано там что-то около 10. То есть, мало по, еще идут деньги по прописанным людям, выделяется сюда. Своя там поликлиника, там, да, как в Гошневом, то-то по прописанным. Поэтому, если есть возможность, прописывайтесь у кого есть, я понимаю. Это все будет давать определенные возможности выделять сюда с района, с районного бюджета, с областного бюджета деньги по прописанным Здесь может быть жить и миллион, а если будет прописано 100 человек, вот будет получать на 100 человек. И в том числе и внутренне так устроено, что деньги выделяются по э, на территорию, на округ по, по количеству прописанных, на те или иные. Потому что Яких то люди прописані соответственно сільська рада отримує с них налоги в свой бюджет і з тіше з налога вона назад виділяється. Вот а будет. ще скажіть електромережа, нові колись займалися, казали, що перед виборами. Там, <связано> Киев Энерго, нам <связано> <связано> нибудь взагалі. Нет, чи сейчас везде такая тенденция передать все э, вот, трансформаторы. Все, сейчас есть мысль на, на обленерго для того, чтобы они были собственными. Они не сильно этого хотят, ну, вот, потому что это надо как бы содержать. Но по закону так. И у сельская рада, вот я слышал, что э, очень много в частном секторе трансформаторов в жизни. Там вообще есть штук 50, по-моему. Ну, То есть, и есть сейчас желание им передать, но они пока это, их надо привести в определенные состояния, там узаконить. То есть я думаю, что идти надо по этому пути тоже отдать специализированной компании, чтобы она обслуживала, тем более, что она вы деньги у вас прямые или у вас, у вас договор Нет, так, Почему мы платим как юридические лица? Вот вы можете поднимать этот вопрос и заключать договора э, на прямую с ОБЛ энерго. Как, как это, это сделать? Как сделать? С Жеком вы разговариваете? Что ли, Жек, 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 Жек отказывает. Хорошо, давайте, давайте. А это вопрос помню, поставьте. Вопрос поднимал, Почему да? мы, как юридические лица, мы платим? Руб 29 вместо 70 там с копейками. Нет, нет, там такого нет. Смотрите. как нет? Там он объявление было? почитайте. Зайдите в 10 дом. По... Гривна, гривна, там, там, вопрос сто, стоимости там будут одинаковые. Там вопрос в обслуживании этого всего. И вопрос, на чем можно, на чем там экономят, это на чем может. На дневной и ночной тариф, понимаете? Вот это там разница, вот, это вот, экономит на этом балансодержатель. Там, Для населения какая цена? Вы Какая цена? Ривна 29. Здесь, в селе? Да. Везде? Вот на частном секторе, да. Вот я плачу, я живу на коттеджном городке «Чайка». Вот а почему? Так, что? Это Хотя у нас, ну, у нас, у, нас, отдельный трансформатор. Что? Нет, а почему ж не изменений то не было? 71 там чем-то для я населения. Не знаю, где Нет, вы ну... 100 киловатт, 100 киловатт, 71 копейка. Сверх ну да. 100. 150. 150. 150. Я говорю, я читал, я что же не Хорошо, знаю. Давайте. 71 копейка. 100 киловатт, 70 тысяч. Пошло сверх 100, 100, руб 29. А пойдите сейчас в 10 й дом, там написано, руб 29, начиная с 1 киловатт. 1 киловатт уже руб 29. А почему так сделал? Кто это? Это, про это получается юридическое 119. лицо. Юридическое лицо, получается, это, это сообщение. Я, не -давайте я, напишу, я, напишу, смотрите, я напишу на углу энерго. -тэр». Напишите, они, пожалуйста. Разъяснили стоимость на да. сегодняшний день, и мы тогда как это <существует> <туда> -то <существует> не Стоимость, послушайте внимательно. Речь идет о том, что <существует> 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 <существует>